С самого утра в особняке миллионера Александра Гриневского царила тишина. Не та уютная, домашняя тишина, а холодная, напряженная, словно даже воздух боялся пошевелиться. Два маленьких мальчика, Артем и Даниил, сидели у окна, молча глядя на бассейн. Им было по 7 лет, и за всю неделю никто не слышал от них ни смеха, ни даже улыбки. С момента смерти их матери прошло уже полгода. Александру казалось, что он делает все правильно, нанял лучших нянь, психологов, купил детям все, что только можно. Но их глаза оставались пустыми. Каждый вечер он приходил в детскую, надеясь услышать хоть одно слово, но мальчики просто отворачивались. В тот день в дом вошла новая служанка, Мария. Ее наняли временно, пока прежняя помощница уехала ухаживать за больной матерью. Мария была молода, скромна и, казалось, не подходила к роскоши этого дома. Ее простая одежда, теплая улыбка и светлые глаза сразу бросались в глаза среди холодного блеска мрамора. Александр заметил ее у бассейна, когда проходил мимо в утро субботы. Она аккуратно убирала листья с воды, напевая тихую мелодию. Неожиданно он услышал шорох за спиной, это близнецы наблюдали за ней. «Что-то случилось», – удивился он, глядя, как мальчики стоят, затаив дыхание. «Она поет», – шепнул Даниил, будто это было чудо. Впервые за месяцы Александр увидел интерес в их глазах. На следующий день Мария снова была у бассейна. В этот раз она принесла ведро, тряпку и резиновую точку. Когда мальчики появились, она заметила их и улыбнулась. «Хотите помочь? У нас тут важное задание, миссия по спасению уточки». Артем нахмурился. «Мы не играем». «А зря», — ответила Мария спокойно, «уточка скучает без друзей. Может, хотя бы посидите рядом, чтобы ей не было одиноко». Мальчики переглянулись и впервые сели на бортик бассейна. Мария рассказывала им истории про море, приключения и то, как в детстве сама мечтала стать капитаном. Она говорила просто, без надрыва, но с теплом, которое невозможно было подделать. К концу дня близнецы уже спрашивали, как звали ее уточку. «Уточка, конечно, капитан», — с улыбкой сказала Мария. Александр, наблюдавший из окна, не верил глазам. Он не слышал детского смеха с тех пор, как ушла их мать. Но теперь, легкий, чистый, звенящий смех вдруг наполнил двор. Он даже вышел наружу, не в силах сдержать удивление. «Мария», — тихо произнес он, — «как вы это сделали?» Она смутилась. «Ничего особенного, сэр. Просто дети чувствуют, когда их не жалеют, а понимают». Ее слова задели его глубже, чем она могла представить. Александр был богат, влиятелен, привык управлять всем, кроме человеческого сердца. На третий день мальчики уже ждали Марию у бассейна. Они принесли с собой игрушки, смеялись, пускали кораблики. Мария помогала им строить мосты из полотенец, чтобы капитан переплыл океан. Когда Александр снова подошел, он не вмешивался. Просто стоял в тени, смотрел и понимал, что впервые за долгое время его дом ожил. «Папа!» – вдруг закричал Артем. «Смотри, капитан умеет плавать». Александр замер. Сколько месяцев прошло с тех пор, как сын звал его папой. Голос ребенка пробил в нем стену, за которой прятались боль и вина. Он подошел ближе, сел рядом и, впервые за долгое время, улыбнулся. Мария лишь молча наблюдала. Ее глаза были теплыми, но в глубине – усталость. Она знала, что в этом доме она всего лишь служанка. И все же, глядя на счастливые лица мальчиков, чувствовала, ее миссия – не просто работа. Вечером Александр подошел к ней. «Мария, я не знаю, как вас благодарить. Эти дети, они словно ожили». «Не нужно благодарности», – мягко ответила она, – «просто дайте им немного тепла». «Деньги не лечат сердце». Он кивнул, пораженный ее простотой. Но в тот момент ему показалось, что Мария – единственная, кто действительно понимает, что такое потеря. Позже, уходя, Мария задержалась у воды. В лунном свете она выглядела почти призрачно. В ее глазах блеснула слеза, когда она шепнула: «Если бы ты видела их, мама, они снова смеются». Она достала из кармана старую фотографию, на ней была она сама и женщина, очень похожая на Александрову покойную жену. Мария тихо вздохнула. «Я обещала ей заботиться о них, если что-то случится. И я сдержу слово». Александр, стоявший неподалеку,
случайно услышал ее слова и замер. Его взгляд метнулся к фотографии. Он понял, что служанка у бассейна вовсе не случайно. Александр стоял в тени деревьев, чувствуя, как земля уходит из-под ног. В руках Марии он видел ту самую фотографию, которую когда-то держала его покойная жена, Анна. На ней они были все вместе, еще до рождения близнецов. Тогда Анна часто говорила о своей младшей сестре, живущей в провинции, наивной, но доброй девчонке с добрым сердцем. Теперь он понимал, Мария была той самой сестрой. «Почему вы не сказали мне раньше?» – тихо произнес он, когда она обернулась. Мария вздрогнула. «Я не хотела использовать имя Анны. Не хотела, чтобы вы думали, будто я пришла сюда из жалости. Я просто хотела помочь мальчикам». Ее голос дрожал, но взгляд оставался прямым. Александр чувствовал, как растет в нем странная смесь благодарности и боли. «Вы помогли не только им, Мария», — ответил он после паузы, — «вы помогли и мне». Мария опустила глаза. «Я просто сделала то, что должна была. Анна просила, если со мной что-то случится, не оставляй их одних. Я не смогла не прийти». Слова пронзили его сердце. В памяти всплыл последний разговор с женой в больнице, ее слабая улыбка и тихое «позаботься о них, но не забывай о себе». Он тогда не понял, что имела в виду Анна. Теперь понял. В следующие дни все в доме изменилось. Мария больше не была просто служанкой, она стала частью семьи. Близнецы обожали ее, вместе они читали сказки, играли у бассейна, устраивали пикники прямо на газоне. Александр, наблюдая за этим, чувствовал, что стены его сердца начинают рушиться. Он снова стал смеяться, чаще проводить время с детьми, и впервые за долгие месяцы дом наполнился жизнью. Но однажды утром Мария подошла к нему с чемоданом в руках. «Я ухожу», — сказала она спокойно, — «моя работа здесь закончена». Александр остолбенел. «Что значит «ухожу»? Вы нужны нам, мальчики без вас». Она покачала головой. «Они уже смеются, Александр. Они исцелились. Теперь вы сами сможете быть для них опорой». А я, неожиданно вырвалась у него. «А что, если я не хочу, чтобы вы уходили?» Мария вздохнула. «Вы не нуждаетесь во мне. Вы просто боитесь снова остаться один». Он шагнул ближе, заглянул ей в глаза. «Может быть. Но если это страх, пусть так. Я впервые чувствую, что живу, когда вы рядом». Она отвела взгляд, но слезы блеснули на ресницах. «Анна бы не хотела, чтобы...» «Анна хотела, чтобы мы были счастливы», — мягко перебил он, — «все трое». На мгновение между ними повисла тишина, глубокая, как дыхание после шторма. Потом Мария слабо улыбнулась. «Я не знаю, смогу ли я быть частью вашей жизни, Александр. Я слишком долго жила в тени». Он взял ее за руку. «Тогда позвольте мне показать, каково это — жить на свету». Прошло несколько месяцев. Весна сменилась летом, и дом Гриневских снова наполнился детским смехом. У бассейна, где все началось, стояли Артем и Даниил, брызгаясь водой. «Папа, смотри!» — кричали они, «тетя Маша обещала научить нас нырять». Александр улыбнулся. «Она не тетя Маша, а твоя», — он посмотрел на Марию, которая стояла рядом, «мама». Мальчики удивленно замерли, потом закричали от радости и бросились к ней. Мария смеялась, слезы текли по щекам, но теперь это были слезы счастья. Александр подошел ближе, обнял их всех, глядя, как солнце отражается в воде. Там, где когда-то царила тишина и боль, теперь звучал смех. Он тихо прошептал: «Спасибо тебе, Мария, за то, что вернула нам жизнь». Она посмотрела на него и улыбнулась. «Нет, Александр, это вы позволили мне начать ее заново». Близнецы плескались в бассейне, а над водой летел их звонкий смех. Александр и Мария стояли рядом, держась за руки, две души, которые прошли через боль, чтобы снова научиться жить, любить и смеяться. И в тот момент он понял, чудеса действительно случаются, иногда их делает просто женщина с добрым сердцем, поющая у бассейна.